Информация от правоохранителей. Заступник Лозівського межрайонного прокурора Юрий Новиков звертає внимание жителей города на новые методы шахрайства, до яких вдаются злочинці, и рассказывает про последние кримінальні події в На что хотелось бы обратить внимание лазовчан, что участили в мошенничества, связанного с мобильными телефонами и пластиковыми карточками. Ситуация очень интересная, когда нашим жителям города звонят, и говорят, что ваш родственник попал в беду, срочно переведите там то ли в больницу, то ли там ну, попал в милицию, срочно переведите там 2-3-5 тысяч гривен. Люди, находясь под каким-то таким воздействием непонятным, переводят деньги на карточку, указанную правопреступниками, только потом додумываются перезвонить и узнать, а что же с этим родственником, и потом оказывается, что с ним все хорошо, с этим родственником. И нет никаких вопросов. Ну а деньги уже ушли. Милиция с прокуратурой провела расследование. Установила, что в данной ситуации из Луганска эти были звонки. Установили, можно сказать, даже уже и лиц, которые совершали это преступление, это мошенничество. Просто вызывает удивление, что еще вот такие наивные доверчивые люди. Как, впрочем, вот другой случай. Женщина Лозовой продает шубу. Звонит мужчина как покупатель. Просит у нее номер карточки. Она дает. Просит номер Смс, которые придут ей. Она дает номера Смс. Потом женщина обнаруживает, что со счетов пропали деньги. Вот такое вот интернет-мошенничество, вот такие вот интернет-продажи. Нужно быть очень внимательным. Выявили одного работника банка, который совершил четыре эпизода мошенничества, когда приходили люди за кредитами, оформляли документы, а потом на каком-то этапе женщина, работница банка, объявляла, что да нет, вы знаете. Вам отказано в получении кредита Либо давала такие условия Что люди, Танец, мы не будем брать Но при этом люди уже документы все подписывали И эта женщина Работница банка Получала за место этих людей себе деньги Потому что документы были оформлены И пользовалась Ими по своему усмотрению деньгами А людям потом звонили из банка Так уважишь кредит Люди говорят, какой кредит мы не брали. Материал уже в суде в отношении, доказано. Девушка во всем призналась, которая работница банка. Но лишение свободы предусмотрено. Мошенничество, статья 190, часть 2. На что бы хотелось еще обратить внимание, большое количество сейчас пошло правонарушений, преступлений, связанные с тем, что дети совершают кражи телефонов. Вот последние две кражи были 16-летними, оба сироты. Оба на условной мере наказания. И совершили кражи телефонов, и очень может быть, что они будут лишены свободы. Это в 17 лет. А телефоны доброго слова не стоят. В связи с реформированием всей системы уголовно-процессуальной юстиции и с изменением роли прокуроров, то сейчас нагрузка и на прокуроров, и на следователей выпала очень большая. Но также получили мы большие возможности, связанные с проведением следственных действий уже по заявлению. Мы получили возможность очень оперативно реагировать на все заявления о преступлениях. Уже сейчас мы очень эффективно этим пользуемся. Уровень преступности, в частности, в Лозовой и в районе снизился.